сплошные играют. Все остальные на это взирают. И угадайте что? Я пытаюсь лечь спать. У котиков, как всегда, свои планы. Козявки. Ну, козявки. И это пришла вроде спать, но там же бегают. А что без меня бегают-то? И чё, сына светит глазками, дальше что? Лисёк, ты где? Дочка? Коська, Коська? Все что ли? А я надеялась, что тут будет что-то интересное. Блогеры мои юные. Ну вот она. Еще одна блогерша. Крымские коняшки по имени Лисяшки. Вот они, батюшки святые, не убиваться только, вы мне все дороги. Побежали в коридор хомяки. Мурочка говорит, мать висяет, а где шнурок? Нема шнурка. Где все? Куда и пропали? Пусики. Лапупусики. Так, первый пролетел, второй пробежал. Есть мои хомяки. Вот они, тыгдымские конехи. Котобелка в деле. Как всегда, кто бы это все раскрутил? Лисёк, стопудово, потому что дружок сидит в гамаке и никому не мешает. Народ носится. А Тося взирает на это. Ну что там еще этим надо? А спать когда будем? Не знаю. Лисёк? Здравствуй, дочка. Где там твой друг по имени Мальчик? А где Мурёшку сдула? Все, что ли? Красотень. Дочка? Ей. А где сына? Вся игрулька? Это все ли будет продолжение? Хомяки? Кто где? Лисёк? Все, что ли? Ну, не знаю, мам, вроде как все. Ну, какая шикардосина. Была кошка и нету. Вот они. Тык-дык, тык-дык. Так. И этот выпал из гамака. Мура пролетела под диван. Вот у нас опять спринт начинается. Дружок один бегает так, как будто 4 кошки несутся. Это не кот, это котоконь. Просто котоконь. Эй! Все угомонились, потому что дружок вышел. Все, больше никто не бегает. Видали? Пока он сидел в гамаке, носились. А теперь все. Все. Игрушка окончена. Игрулька-побегулька. Все, дружок, не хотят они. Вернее, не хотят, но боятся. Ты же спустился. Зачем спустился? Мог бы и посидеть. Они с тобой бегать еще не хотят. Ты их пугаешь до чертиков. Вот тут, учитывая то, что он не умеет себя с ними вести, еще его размер, еще его грохот, он бежит так, что земля трясется на полном... О, лисёк выпала откуда-то. На полном серьезе, блин. И если я у него на пути, мне тоже становится страшно, чтобы меня не сшибли. Так, Мурочка выпала, побежала. Все куда-то побежали, все куда-то нет. Движуха продолжается, народ раздухарился, ему интересно. И пофиг уже на дружка, и на все на свете. И пофиг на все. Да, девчули? Давайте, родные, давайте, жгите, мои хорошие. Вот они, пупси. Вот они, красотулечки мои. Вот я такая, смотри. Мура, лови козявку свою. Вот она. Упала и пропала под диваном Коська.
Дружок опять недоумение, что это было. Ого, 2 пульки пролетели. Ой, тюдики, сына, а ты где пропал? Пульки, игрульки. Все, что ли? Ну, конечно, только Веся так делает. Бежала и начала мыться. Такую красоту-то надо поддерживать. Эй, Мура, лови. Лови этот шикарный хвост. Даже мне хочется его поймать. Мурик. И все? Ой, я бегу. Ой, там кот сидит. Интересно все-таки. Так интересно. И страшно, и интересно. Страшно интересно. С этим котом. Это все? Вы набегались? Хомяки? Походу пока все. Вот так вот. Утренняя разминка уже произведена.